Прикупил себе с Китая такой станочек 2418. Собрал его. Сейчас пытаюсь его настроить. По штангелю грубо выставил. Сейчас по индикатору выставлю портал поперечное. Или ось Y, как он там называется. В общем, поперечное движение. Станочек интересный. Распаковку, сборку показывать не буду. На ютубе этого полно. Просто анонсирую, что буду играться с такой вот вещицей. Брал себе только с электродвигателем. Думаю, наверное, надо было брать еще и с лазерной головкой. Ну, в принципе, это можно добрать. Такая вот красота. Такая вот плата управления открытая. Надо не полениться ее в коробочку какую-то запхать. Взял себе такую вот конструкцию. Это вот ухо. Даже не ухо, а такая распорная пластинка с постели коленвала М54. И поехали. Чик. Да, жесткость, конечно, четко. Все, уже уехал. Ну, пока 3 сотки. 4. Такс. Сейчас будет десяточка. Я думаю, наверное, его чуть-чуть подторировать. Все, уходит уже 1,5 десятки. 2 десятки. Так. Жесткость, конечно, у него никакая. Но если снимать мало, в принципе, пойдет. Грубо говоря, сейчас его надо будет поправить на... Ну, короче, пока добился этого. Я думаю, это нормальный результат. Но самое интересное, делаем вот так, раз и все. Потом делаем так, раз и все. Ну, в общем, вы поняли, о чем я. По крайней мере, если его так вот зафиксировать, допустим, он так и поедет дальше. Короче, жесткость супер. Супер. Прямо как на моем 6R11. Так, а вот ось Y это жесть. Перепад где-то полмиллиметра, 5 десяток. Если я портал выставил, то есть ось X, то по столу перепад где-то полмиллиметра. Думаю, сейчас как его, либо портал валить туда-сюда. Скорее всего, буду так. Сейчас попробую его чуть-чуть расслабить винты и завалить. Короче, поигравшись, понял, что здесь, скорее всего, проблема со столиком. Вот. Сейчас, если мы перепрыгнем сюда. Вот. Здесь полмиллиметра. А здесь дальше. Сейчас, секундочку. Останавливается все вот тут. То есть, грубо говоря, вот эта сторона чуть приподнята. В общем, можно столик поставить, сверху какой-то пластик, его фрезернуть по плоскости и все, и будет нормально. В общем, я думаю, на этом настройку можно закончить, потому что это целое извращение. О, настройка.